Чергова атака на нафтоприробний завод Російської Федерації. Ми не боїмося. попереджень від західних партнерів ми робимо свою роботу, Знищуємо потенціал ворога і самого власне ворога. Путін тут поплакався Лукашенку, що йому дуже потрібні переговори. А водночас і Ердоган, який свій мирний план представляє, який а ніяким жодним чином не задовільняє. Нашу формулу миру і наші умови, і звісно, цього не буде. А китайські банки і не лише відвертаються від Російської Федерації, що й по ділом про це не тільки будемо говорити просто зараз. Мене звати Ірина Узова зі мною традиційно щобудня Борис Тізенгаузен, політехнолог Борисе, Привіт, раді бачити. Слава Україні! Вітаю героям слава що ж Новошахтинське НПЗ не було і вота опять Атакували сьогодні вночі чотири безпілотники. Один з них пав на територію заводу. Принаймні про це повідомляє телеграм-канал Астра, посилаючись на свої джерела про знищення чотирьох безпілотників Новошахтинської Ростовської області. Сьогодні вночі на 12 квітня прозвітував голова регіону. Він додав, що буцімто все знищили, постраждали і пошкоджень. Немає. А який саме об'єкт атакували? Губернатор не уточнив. Втім, як повідомляють джерела Астра в екстрених службах регіону, усі чотири безпілотники атакували і летіли. Саме на Новошахтинський завод нафтопродуктів. один зі збитих дронів упав на територію заводу. Про пошкодження та їхній рівень ще достеменно невідомо. Ну, по-перше, я так бачу, що ми не дуже послухали Лойда Остіна. Чекав цікаво, чи він там переживає на пару Жеком Саліваном. але не дуже чесно кажучи, це нас і має турбувати. Як вони там себе зараз почувають? Ну і новошахтинське НПЗ пригадується мені, що це далеко не перша атака на нього. Да, там пока не понятно по последствиям. Дело в том, что да, по НПЗ летели ну, несколько беспилотников этой ночью и летели по одному. То есть вот, массированность атак мы э, пока что не, ну, не поднимаем, как э, ту массовость, которая была несколько недель назад, когда у нас летело 50 штук и в 3 НПЗ сразу. То есть было такое за одну ночь. Пока что вот, э, возобновили, но очень дозированно. Я напомню же, не только Ллойд Остин, но и его помощница, госпожа, сейчас не вспомню, Воландер, по-моему, тоже в Конгрессе ей, ей конкретно задают вопрос, вы что считаете, что нельзя бить по НПЗ, что ли? А она говорит, да, это гражданская инфраструктура. І, а що делать Україні? спрашивают ти республіканець. Не помню хто ну ладно, сейчас освежим пам'ять. А вона говорить, ну вот от что-то делать и так далі, і Та -та, тут можна я додам якраз це помічниця Остіна Селеста Воландер, і про це повідомляв журналіст англомовної версії видання інсайдер Колбі Батхвар. Ось про те, що вона так відповіла конгресмену Остіну Скоту, який розкритикував ці слова. Точно. Спасибо большое. Мастер. Пусть простит меня Остин Скотт. В последнее время огромное количество фамилий и все и, и наших и зарубежных вот и прекрасно мне понравилось как литовские политики отреагировали они опубликовали фотографию как американский самолет бомбит нацистскую нефтебазу гитлеровскую и говорят ну, смотрите как оно бывает вообще-то удары по нефтеперерабатывающим нефтебазам и по логистике это основа войны. То есть вот это реально основа войны. И Украина не просто не должна, она обязана это делать. И Украине обязаны помогать в этом. Я думаю, что если бы уничтожены были нефтеперерабатывающие мощности и ну, таким же высокоточным оружием, как э, ракетами, как Россия бьет по нашим ТЭЦ и ТЭС, были бы уничтожены и нефтебазы, это гораздо бы э, осложнило ведение войны для Путина. Да, на мировые рынки, может быть, и повлияло бы. Но когда абсолютно в открытую уже второй чиновник от Пентагона говорит, что не надо бить, то мы понимаем, а вот мы понимаем, что идут какие-то переговоры, но мы про них не знаем. И без нашего участия. Вам так не кажется, что кто-то кого-то попросил эту, значит, не, неадекватную по мнению россиян Украину усмирить? заставить ее не бить по НПЗ и так далее. Потому что они же у себя после 11 марта, после ударов по нашим объектам энергетической инфраструктуры, россияне написали, что это месть за удары по НПЗ. Так мы, значит, попали прямо туда, куда должны были попасть. Поэтому я вообще для меня удивительно. И на фоне этого зажимать, простите, заряды для ПВО, Оторваться, когда просять дайте хотя хоть две-три батареї, дайте у нас три в Україні. Да. А в партнерів 100 є. И мы просимо хоча б 7. А як каже, президент України Володимир Зеленський необхідно було б 25, хіба так шкода? Ну так, да, конечно, так и есть. Но да, жалко. Просто все думають, що на них Путіна нападать начнет. А, чем мы будемо защищаться? Тут вопрос даже, даже не так. Хорошо, не даете дополнительные батареи, дайте заряды, дайте ракеты для патриотов. Потому что как раз трипольская ТЭС она просто уничтожена была, ровно потому что нам сейчас выбирать приходится. Вот куда выпускать? «Патриот». То есть траекторию видят, летит там, в жилой массив, в город летит. Сбивают. И летит туда, уже принимаем решение. Сбивать, не сбивать. Ограниченное количество ракет. И россияне еще две-три таких атаки. И, в общем-то, у нас будут большие проблемы к отопительному сезону. Кстати, у меня сегодня выйдет большущая программа угу. «Почему россияне бьют?». Там есть пять причин основных. Почему бьют именно сейчас, когда жара на улице. И две причины там, которые еще никогда до этого не были озвучены. Поэтому рекомендую вам подписаться на канал Борис Тизенгаузен. Сделать проще простого, если на YouTube смотрите, вот здесь под видео синими буквами написано Тизенгаузен. Нажимаете, и там кнопочка «Подписаться». И обязательно подпишитесь на 24 канал, на котором вы нас с Ириной смотрите всегда. Дожмем до 7 миллионов, как говорится. Дуже дякую, Борисе, за рекомендацію. Теж в свою чергу, звісно, закликаю наших глядачі підписатися на ваш ютуб. Дуже цікаві ці причини, І сама е, обов'язково, я як завжди, знайду час, і теж подивлюся. Потім ми і обговоримо. І праві ви, що а, насправді так їхнє міністерство агресії напередодні просто вийшло з заявою. І кажуть, да, ми атакували спеціальну енергетичну інфраструктуру. Це буцімто відповідь за удари по нафтопереробних об'єктах. А вони там сказали, що все точно в целях завжди. А Путін теж не приховує своєї мети. Він ска. Зав напередодні в ході чотирьох годинної розмови із самопроголошеним диктатором його васалом і публічником Сашкою Лукашенко, що Росія була змушена атакувати українську енергетику. Пам'ятаєте, як рік тому, коли була серія атак саме в осінньо-зимовий період, які почалися із 14 жовтня 2022 року, він стояв з келихом шампанського Російський диктатор, вбивця, геноцидник і терорист номер один світі, і казав: Да, ми б'ємо по енергострук... енергоінфраструктурі, отак прямо із зізнавався, що вони хочуть нас заморозити, і зараз він не приховує своїх ганібальських нелюдських звірячих цілей. каже він, що да ми спостерігали удари по наших етеретичних об'єктах об об'єктах, і ці напади, які скої Росія, це частина. Процесу демілітаризації, які навіть сам Путін насилував говорять, вже мовчу про їхніх росіянчиків, коли їх питають на вулицях. Вони ще денацифікацію якось можуть сказати. Коли кажуть, а які ж ще цілі, то вони кажуть, денацифікація і денацифікація. Я два рази не повторяю, не повторяю. Ну давайте ми почуємо, як Путін не приховуючи, говорить про свою мету, і об обговоримо в жаль, ми втратили, к наблюдали. серии ударов по нашим энергообъектам в последнее время и вынуждены были отвечать. Я хочу подчеркнуть, мы даже исходя из гуманитарных соображений, зимой не, не носили никаких, удар, никаких ударов, имея в виду, что не хотели оставить без энергоснабжения социальные учреждения, больницы и так далее. Но после серии ударов по нашим... Энергообъектам вынуждены были ответить. Но повторяю еще раз, если все это закольцуется в, в, в решении тех вопросов, о которых мы говорили изначально, а и удары по энергетике связаны в том числе с решением одной из задач, которую мы перед собой ставили, а это демилитаризация что мы прежде всего исходим из того, что мы таким образом влияем на ОПК, на оборонно-промышленный комплекс Украины, причем напрямую. Но если мы все-таки перейдем к тому, с чего я начал, перейдем к каким-то разговорам о разрешении всех вопросов другими способами, ну, конечно, как я уже много раз говорил, мы к этому готовы. Ну, бачите, взимку не атакували, бо гуманитарные меркувания в него были. Да, а прошлой зимой чего атаковали, вопрос тогда да, да. возникает. Там немножко да. иные были приоритеты. Кстати, вот эта встреча Путина с Лукашенко, она настолько странная была. Во-первых, я думаю, вы обратили внимание на плохое качество звука после Вот где бы я ни нашел эти видео, оно какое-то странное. И там разные вообще тембры путинского голоса появляются. И некоторые прям не, со, не совсем похожи. Во-вторых, их снимали с расстояния. Э, их раньше с такого расстояния не снимали. А ближе намного. И Всегда было видно, а как Путин как пропеллерами крутит ногами своими. А сейчас вообще с какого-то километра просто снимали. А И еще я обратил внимание, что Лукашенко позволял себе а, того, чего не позволял обычно с Путиным. То есть он ему не давал договорить, перебивал даже где-то. Я обратил а, внимание, там была такая фраза интересная. Лукашенко говорит, да, вот, ну, хорошо, что мы обсуждали это с руководством э, России. Да, вот и с вами обсуждали. Ну, то есть, очень странно, то есть есть ощущение, что опять ему подсунули какого-то плохо слепленного, поэтому пришлось снимать э, с полукилометра. С Лукашенко, с Лукашенко. Ну, в общем, два, два неадеквата абсолютных встретились, начали рассказывать, что нас не позвали в Швейцарию, а как это там без России будут решать, а мы туда, в общем-то, и не хотели. Делают вид, что они не хотели, поэтому их просто туда никто не позвал. Сейчас китайский спецпредставитель сначала, а потом и сам Си Цзиньпин будут эти вопросы решать, чтобы кто-то там от России был. А, ну, посмотрим. То есть, что сейчас происходит вот, э, с этими обстрелами ТЭЦ и ТЭС, с э, тем, что все отворачиваются, мол, у нас есть патриот, но ну, не дадим с затягиванием помощи в Конгрессе. А сейчас происходит следующее: Россия, в том числе, воспользовалась именно тем, что происходит пауза с поставками оружия? Они знали, когда будет, будут заканчиваться заряды. Они знали, именно поэтому бьют сейчас. Они знали, когда у нас истощатся ракеты к Патриоту. Поэтому, если нам их не поставят, у меня очень такие новости скажем, мне не оптимистичны. И безусловно, если не проголосуют до 22-го помощь Украине. Тут э, жди тогда российского наступления фактически летом, как они это и хотят. Ну, еще попытки, не, не так, попытки наступления летом, как они это себе и прогнозировали. Поэтому сидят Путин с Лукашенко, рассуждают себе абсолютно спокойненько. Лукашенко тоже, кстати, он у него что-то со здоровьем совсем в последнее время, как его тогда дружбан, этот вот подтравил на 9 мая так у него и на перекосяк все пошло в этот раз лукашенко с крыльца отвечал у него было две позы одна поза на ступеньках он вот так стоял просто не двигался ним а вторая держался за колонну то есть как он шел как он спускался с самолета как он поднимался по лестнице запрещено было эти кадры показывать я вот сейчас поищу но надеюсь найду ну в общем два вот этих Инвалида и умственные физически, просто кошмарят и угрожают всему миру. Один с ядерной кнопкой, а второй, казалось бы, просто ты какой-то полудиктатор, ты пробник диктатора, приспешник, прислужник, не знаю, дворф диктатора, но все равно сидит и там всем условия диктуют мордует политических заключенных. У Лукашенко каждый месяц стабильно умирает кто-то из политзаключенных. Ну, то есть, какой -то, можно какой-то других жестких политиков, как раньше были, можно вот такое вернуть? Потому что раньше были политики, так политики. Если ты претендуешь на сверхгосударство, если ты претендуешь на лидера демократического мира, то ты и не церемонишься с теми, кто сотнями, тысячами или сотнями тысяч убивает людей. Поэтому, ну такое, знаете, это мы опять с вами в космос шлем сигнал. Та да, це правда, бо так видається, що рішучих мало. А є навпаки, тут Путін якраз під це під час цієї чотири години розмови, яка і сьогодні для чогось продовжиться. Говорив про те, що було б непогано знову вийти на якісь мирні переговори, які йому так треба у форматі стамбульських домовленостей. І напередодні всі ми почали обговорювати той дивакувати план, який буцімто від Туреччини, який орієнтовно десь дев'ятий такого ж пошибу, який оприлюднила нова газета з посиланням на свої джерела. Про те, що туреччина пропонує Зеленському Путіну проект нового Ного договору там він зовсім не мирний. Там очевидно про заморозку, про відтягування нашого вступу до НАТО до 2040 року. Та ще Шіба більше через якийсь так би мовити референдум. Розходження по нинішній лінії фронтові вогню, що взагалі нам не припустимо. Це не є нашою метою. Ну словом там немає взагалі нічого спільного з реальністю. Більше з отими е, припадочними територіальними реаліями Путіна, які він собі малює. Тим не менше, все таки е, почалася спільнота збуреної його об. Для чого він зараз з'являється, яка тут мета, і чи дійсно як там пишуть цей план на столі і в Зеленського, і в Путіна, і в усіх сторін, і от ну добре, на столі може що хочеш полежати, і чашка постояти і від неї залишиться кружечок. Так це ж не значить, що буде якась результативність і чайне Да Ну, ну і наскільки я розумію, офіс президента вже о том що це вброс російський. Почему почему вообще появляется большое количество планов? Какая какая мысль, какая вообще цель вот в российской пропаганды вброс разных вариантов плана. То есть, ну во-первых, само обсуждение пунктов, оно уже поднимает определенную дискуссию. То есть есть хорошие планы, ты вбрасываешь, ну условно говоря, приемлемые. И абсолютно какие-то там ну, неприемлемые. полукраины Украины значит, забирает Путин, никогда в НАТО не вступает. Э, ну, кучу вот. И тогда люди начинают говорить, так вот это страшно, а этот не такой страх. Давайте меньшее зло начинают психологически выбирать. Это раз. Второй момент. Э, пункты, которые там есть. А давайте начинают вычислять, кто в том числе из лидеров мнений, какие каналы подхватывают это и говорят, а вот это неплохо было бы так. Я думаю, мы все с вами знаем разных лидеров мнений, которые сразу же начинают без проверки подлинности обсуждать, этот план, приемлем он или нет. То есть вот в чем суть подобных вбросов, что есть какие-то планы. Плюс еще здесь один важный момент. Не субъектность Украины показывается. То есть где-то там Турция с кем-то уже разработала план. А еще один момент показывается. Несубъектность украинского народа. Мол, смотрите. Это, кстати, один из элементов российского ИПСО. Смотрите, у вас за вашей спиной уже вот там все обсудили, за все решили, а вы дурачки. Значит, тут гораздо большее количество целей у, вот у этих информационно-психологических операций. У нас сегодня будет с нашими шведскими коллегами большая дискуссия на эту тему, где мы будем раскладывать все направления, по которым сейчас российское ИПСО работает. А их. Большое количество, правда большое. величезне просто про це говорив президент України Володимир Зеленський, що вони насправді в західних медіа і всюди просто такі і впливають на порядок денний. І Борисе, ви як ніхто це теж знаєте, тому що ви досліджуєте західні медіа і робите тепер огляд того, як подається питання російсько-української війни, взагалі артикулюється питання України в яких тональностях, фарбах, які аналітики до цього причетні? Як це впливає теж на перебіг нашої війни і нашого, нашого амплуа і репутації у світі і допомоги наших західних партнерів, як їх мотивує? Ну, але ось такі елементи дійсно проросійські вони є. Як боротися з ними питання велике. Ну а вкидувати вони можуть, що хочуть, хай і далі вкидують. Ми отак розберемо, проаналізуємо ніяких мирних планів саміт по формулі український миру в Швейцарії, 15-16 червня. і будемо чути, хто і як виступає саме по нашій реалістичній позиції. Вишкрібають ну, от я так. знаєте, Ірина. Я тут чуть чуть зробив, мені діло. Мікар са новажна ми та вами, конечно, розбираємо, але большинство то есть ут нас. Давайте простой пример. Недавно в Германии была вскрыта российская сеть из 50 тысяч аккаунтов, которые на немецком вещали и генерировали несколько миллионов сообщений. Только в Германии, только одна сетка была вскрыта из 50 тысяч аккаунтов. То есть представляете себе, насколько масштабные и насколько э, огромные средства Россия выделяет на вот эту пропаганду. Поэтому кто-то смотрит телевизор, кто-то не смотрит, кто-то смотрит YouTube, кто-то нет. Но в социальных сетях почти все сидят. Практически все. Тут нужно выбрать правильную сеть, правильно таргетироваться и правильные инструменты выбрать. Поэтому, к сожалению, пропаганда она достигает своей цели. И тут вопрос: что иногда есть ощущение, что не то, что не хотят находить, не хотят бороться с этим. То я не говорю сейчас про все страны европейские, но, но есть, есть прецеденты, когда в упор просто не видели. То есть, как самый простой способ, как бороться с пропагандой, которая на лидерах мнений паразитирует. Или платит им, или лоббируется ими. То есть просто сравниваются тезисы глобально российской, российского ИПСО. Идет сверка, кто в, как под разными там, соусами эти тезисы закидывает. Дальше отдельное внимание к этой персоне исследуется. Вот как это делают там, несколько институтов в Европе. Раз, ага, следим внимательно. И дальше оказывается, что человек и к фермерам ездил, которые потом перекрывали границу. И там выступал, и сам, да еще и э, наблюдателям катался на э, незаконные вот эти выборы к Путину. Что, вот это интересно, правда? И таких хватает. То есть Россия не может без лидеров мнений, потому что каналы им позакрывали там э, большие. Они полезли и к лидерам мнений теперь, и в социальные сети. Но и там успехи делают, к сожалению. Так а чего на Я не, не не хочу, да, с ним бороться. Почему? Почему на это вирішують решают очі? очи? Это какие-то тут а, а, выгоды на будущий, чё шукаються, чи просто нет ресурсу? ресурсов? А, нет, знаете, а, иногда идет. Это мы, например, себя закрыли в закрыли Одноклассники, закрыли российские помойки и каналы. Все. А свобода слова, ну как же человек может так думать? Так, может он просто так думает, что нужно вот так. Поэтому там поймать за руку не всегда получается. Крипта, криптоблендеры, разные схемы есть, когда как получить куда-то там далеко деньги и попытаться, по крайней мере, обойти финмониторинг. Поэтому, ну и плюс есть полезные идиоты. Давайте не забывать и это. Так, да, однозначно. Ну коли ми вже про е гроші в тому чи іншому вигляді, китайські банки в черговий раз пантеличили російських імпортерів, які намагаються перерахувати їм гроші за товари, що купуються до вимоги, гарантувати, що кінцевий покупець не буде пов'язаний із санкційними галузями та особами, додалося нове. Наприклад, державний банк овчайна почав запитувати не лише дані про призначення та кінцевого одержувача товару, а й повний маршрут перевезення. Повідомляють джерела видання «The Moscow Times». і про це говорять два Портери, які отримали вже відповідні запити. За їхніми словами, банк просить вказувати маршрут транспортування, включаючи назву та інші дані перевізника, дані про судно, яким перевозиться вантаж. Як це позначиться на паралельному імпорті європейських та американських товарів? Поки до кінця не розуміємо, але нічого хорошого заздалегідь не чекаємо, каже один із одержувачів такого запиту. Ну і плюс банки Китаю почали масово блокувати платежі російських компаній за електроніку. Хорошо, йдемо. Ну, хорошо-то хорошо, тем не менее, знаете, вот сейчас мы с вами это, к критики ну, еще те, да, да. да. Тем не менее, объем торговли России с Китаем он только увеличивается. Да, И уже 30%. сейчас Китай, с одной стороны, мы там не пустим 2-3 танкера, да, ой, пожалуйста, вы там на нас санкции не накладывайте, а сами ракетное топливо могут поставлять в Россию станки важные. Ну, в общем, как бы, как бы так не произошло, что громко блокируются там счета э, россиян каких-то, ну или нескольких компаний или с э, карточками Мир перестают работать, а тихо гораздо большие объемы, гораздо важные, более важные для войны проходят. Поэтому, ну оно же, понимаете, оно же тогда, на, если сильно ударить, оно же тогда по энергетическим рынкам может, а это же неприемлемо, а это же не дай бог там вырастет цена на топливо, это же ой-ой-ой, как будет плохо. А поэтому как влиять? И Россия прекрасно знает не только, как шантажировать ядерной кнопкой, но и как шантажировать ценой, мировыми ценами на энергоносители. Поэтому еще одна война где-то на Ближнем Востоке или удар Ирана по Израилю, или хуситы вдруг начнут самоорганизовываться и более активно действовать, и нате получите. То есть они знают, что демократия сейчас настолько уязвима, что ее просто так пальцем ткни, она сразу, ой, пожалуйста, не трогайте нефть, не трогайте то, не, не угрожайте ядерным оружием. А демократия, наоборот, должна быть в, в моменте Борьбы в моменте силы, она должна быть гораздо более сильной, чем автократия. Влупили очередную глобальную бурю в пустыне, и все, и больше никто там не квакает. Да, да, бо це одразу зрозуміло. мова сили просто А тут, да ці скоренько, значить, автократичні диктаторські режими. а тут е, тягнуть кота за хвіст і не тільки. І Як каже Павло Клімкін, колишній міністр закордонних справ України в 14-19 роках, каже, є така дебільна трохи прислів'я, що довго запрягають та швидко їдуть. А тут і довго запрягають, і довго їдуть. Трохи довго розкачуються. Дану довго запрягають, потом довго розпрягають. Потом да. хто не но ну, в общем, бесконечный exactly. процесс. По, да, по колу циркулюємо по колу ходимо. Ну ми будемо критикувати далі. Вже така наша робота. І ще наприкінці буквально дві хвилинки вашого часу. Значить, щось так, ніби і в Росії і мобілізації, ніби все по плану, а може й ні, того що наше головне управління розвідки повідомляє, що вишкрібають звідусіль. Отак і пишуть на війну проти України Кремль відправляє війська Тихоокеанського флоту Російської Федерації з метою поповнення санітарних та безповоротних втрат російських окупаційних військ, яких вони зазнають під час бойових дій в Україні, а також укомплектування. Нових військових підрозділів Москва відправляє вже на війну особовий склад Тихоокеанського флоту РФ а також 11-ї армії військово-повітряних сил та ППО. Вказані військові з'єднання держави агресора. Раніше не були безпосередньо залучені до ведення бойових дій проти України. все таки це свідчить про дефіцит. Про те, що вони будуть залучати ось це весь особовий склад. Йдеться про 2000 російських військовослужбовців з приморського та Камчатського країв Російської Федерації. І ще там з цих армій до 400 солдат. Чи все таки це Просто в рамках підготовки до ем, анонсованого відомого нам можливого потенційного російського наступу влітку. Ну, к сожалению, генерувати біомусор в Росії, Росія умеет ой, неплохо. Так, да, у них там, звісно, зараз проблеми з но але їм дають возможность продавати свою нефть. Путин может просто по 10 тысяч долларов за каждую личинку вот этого Арчонка выдавать, которую там по достижению 18 или может младше на войну будут бросать. И все. То есть пока у них есть возможность получать нефти-доллары, они могут платить тем, кто будет там размножаться, размножать этих э, убийц. И Патриарх Кирилл над всем этим будет махать Кадилом и кричать: дорожайте больше, это священная война, нам нужен биомусор. Да. Все. Ну вот, ну должно же быть это понимание, наверное, что лишение финансов, а тут вдруг что-то что пошло не туда. Последний, э, последний пакет, когда там вводился, не так давно, но ничего такого особо нового в нем не случилось ну в общем короче вся надежда на макрона и Збройні сили України Борис, Це бачу, не що не. вже е, домагаються, добиваються і прагнуть зв'язатися. Очевидно, і наші колеги з вами. Тож кажемо вам дякуємо сьогодні. і Відпускаємо вам. Дякую дуже до понеділка. Борис Тізенгаузен, політтехнолог, а з ним була я. Ірина Узлова. Друзі, дуже дякую, що ви приходите. Активно нас дивитися. Нам дуже приємно Підписуйтеся, Будь ласка, на Ютуб Бориса легко знайти його в описі під цим відео. А також на Ютуб 24-го. нас дійсно каже і Борис уже майже 7 мільйонів. Але ще не має цієї цифри. А дуже би хотілося, тому що. Це допомагає нашим розмовам, правдивим, об'єктивним. Стараємося, як можемо саме це і забезпечувати. Просуватися просторами Ютубу. Тож підписуйтеся, будь ласка, не пошкодуєте купа цікавого контенту, фахової аналітики, відібраної галузевої, професіональної бережіть себе. Вірте, в збройні сили України. Побачимося, переможемо.